Доброго дня. Ну вот я доехал до монастыря Оптина пустынь. В тот же вечер, когда погиб сын, как раз было сообщение, звонок, что он погиб. Я не поверил, как это может быть вообще, не осознается до сих пор. Сюда я приехал к людям, им нужна помощь моя профессиональная. И я думаю, они мне тоже помогут. 25 лет я здесь не был, мне рады, встретили отлично. Из аэропорта девочки, 2 Кати. Спасибо вам. В общем, будем искать ответы на вопросы. Все прекрасно.